Благодаря что такая ситуация происходит в стране. Мы хотим показать всему миру, всей Европе, что фанаты едины. И даже в наших разногласиях мы имеем единство. Тем более в этот знаменательный день независимости Украины. Мы не хотим, чтобы ну, самое главное, чтобы мир над нашей землей был. Мы хотим жить и процветать. Украина единая. Это самое главное. Слава Украине.